Всем привет! Пригнали М-Грант. Как бы уже наступает весна, люди начинают открывать окна. И что нам ее пригнали? Стучат суппорта. Что права, что лева сторона. Право даже больше. Человек взял новые направляющие, новые колодки. И будем, наверное, кидать пружину вспомогательную, чтобы убрать этот звук. По каталогу все бьется как Сиат. Не знаю. Взяли колодки, направляющие, будем разбирать, пробовать. Срываем сейчас два болта на направляющих. Чуть-чуть вдавливаем суппорт и разбираем это дело. Снял я суппорт, откуда берется звук. Вот ход направляющий. Вот это идет стук. Нижняя идет через резиновую вставочку, тут чуть меньше. Все помазано, все как надо. Сейчас будем сравнивать запчасти. Направляющие подходят, так что кому надо будет на М-Грант колодки направляющие, все подходит с Сиата. И колодки, смотрите какая, тут уже внутренней почти нет. Вот новая колодка, износ приличный. Сейчас будем все это менять, ставить новые направляющие, новые пыльники, поджимать вот эти скобки, чтобы колодки не тарахтели. И, наверное, кину пружину, чтобы не било новые направляющие. Поставил новые направляющие, новые пыльнички. Ну, люфта практически нет. Нижняя вообще хорошо. Так, сейчас будем засверливать наружную колодку. Все устанавливать и потом засверливать суппорт. Разница между заводской колодкой и сиатовской. Наружная одинаковая, внутренняя. Тут идет вот такой шкребок, когда колодки заканчиваются, пищать начинаю. А на этих электроника. То есть сейчас откусим этот провод и все будет вставать. Колодку сверлим. Вот я уже накернил. Получается внутренняя сторона. Вот это наружная, вот это внутренняя. Вот тут керним плюс-минус по центру и сверлим. Ну, я буду сверлить 2,5. И потом будем ставить вот такую пружину. Кусать ее пополам, ее хватит на две стороны. Просверлил я колодку где-то миллиметров 5 в глубину. Сейчас будем устанавливать. Перед установкой вот эти флажки хотя бы пальцами чуть-чуть поджимаем внутрь, чтобы лучше зажимала колодку. Сейчас смажем края смазкой, которая была в комплекте, чтобы не закусывала по скобе. И будем собирать. Поставил я колодки, вдавил суппорт. На колодке дырка есть. Теперь вот дырочка. Начинаем сверлить, чтобы зацепить второй конец пружины. Начинаем как бы ровно, а потом чуть наискось, чтобы был зацеп для пружины. Тут, в принципе, сверлить можно даже полностью. Ничего страшного нет, жидкости тут нет. Теперь делим пружину пополам. Загибаем этот край тоже, чтобы такая же была петля. И тогда начинаем примерять, чтобы суппорт был постоянно в нагрузку до колодки. На японцах, на многих немцах это стоит с завода. Тут, конечно, сэкономили. Так, эта пружинка оказалась перекаленная, ломается. Нашел я вот такую чуть помощнее. Ее меньше натягивать надо будет. Сейчас ее распилю пополам, выгну и буду пробовать вставлять. С этой не получится, просто крошится. Подобрал я пружину наконец-то. В общем, подошла пружина с девятки, с ваза, задняя, та, что побольше. Суппорт тяжелый, маленькая, тут, наверное, не сильно сглаживала. Теперь, получается, пружина, поджимая колодку до суппорта, и суппорт всегда чуть в нагрузку. Вот, я его пошевелить не могу. По поводу диска, ничего оно не клинит. Чтобы не рассказывали, что будет клинить, еще что-то. Все крутится хорошо. Тормоза уже накачаны. То есть колодки поджаты. Все крутится отлично. Все, буду делать вторую сторону. Кому интересно, подписывайтесь, смотрите. Буду понемногу снимать. Всем пока.